Киевская земля по праву считается колыбелью отечественного тяжелого самолетостроения. Здесь, в Киеве, жил и работал выдающийся авиаконструктор Игорь Иванович Сикорский. В далеком 1913 году постройкой русского «Витязя» началась в России эра создания многомоторных транспортных гигантов. Потом был Илья Муромец, с размахом крыльев около 37 метров, наиболее совершенный из самолетов этого типа, созданных на заре века. Новые замечательные достижения в этой области связаны с работой конструкторского бюро под руководством Олега Константиновича Антонова. Настоящей сенсацией стало создание крылатого великана Антея. В 1965 году мир узнал о самолете, способном принять на борт 80 тонн грузов. Но прогресс не стоит на месте. Уже в наши дни в небо поднялся не имеющий себе равных гигант транспортный самолет Ан-124 «Руслан». В кабинете у генерального конструктора ОКБ собрались создатели нового самолета. Итог напряженной работы подводит Петр Васильевич Балабуев. По мысли генерального конструктора, Руслан ⁇ реальное воплощение качественно нового уровня знаний. Ан-124 дал импульс внедрению новейших идей и технических разработок. В нем заложены самые перспективные на сегодняшний день направления в самолетостроении. Генеральный конструктор выражает уверенность, что наработанный коллективом научно-технический потенциал должен давать высокую отдачу. Так что же такое Руслан? Вот некоторые данные. Взлетный вес 405 тонн, длина 70 метров. Высота Руслана в Киле 20,5 метров. Это размеры пятиэтажного дома. А размах крыла почти 73 метра. Выражаясь языком сугубо техническим, Руслан ⁇ это высокоплан со стреловидным крылом суперкритического профиля, однокилевой с фюзеляжным горизонтальным оперением. Аэродинамическая компоновка Руслана, тщательно отработанная экспериментально, обеспечивает ему наивысшие качества в своем классе. Но это далеко не все. Руслан это экономичность. По транспортной эффективности АН-124 оставил далеко позади все отечественные и зарубежные самолеты. Ближайший его конкурент, американский тяжеловоз Си-5А, уступая Руслану в дальности, загружается на треть меньшим грузом. Для облегчения погрузки и выгрузки Руслан может присесть чтобы пол грузовой кабины был как можно ближе к земле. Экономические характеристики Ан-124 можно назвать блестящими. Максимальная грузоподъемность 150 тонн. Весовая отдача 58%. Резерв топливных емкостей до 30% от взлетного веса. Стоимость тонна-километра на Руслане в два с половиной раза меньше, чем у его предшественников Антеев и Илов. А расход топлива на 1 тонн на километр всего 142 грамма. Крылья для такого гиганта пришлось доставлять по воздуху. Ведь груз таких габаритов практически невозможно перевести по земле. Особенность крыльев Руслана в том, что они не имеют поперечных разъемов. Это стало возможным благодаря панелям небывалой еще длины, более 28 метров. В такое крыло можно закачать 5 железнодорожных цистерн топлива. Для двигателя D18T с тягой в 23 тонны такого запаса хватит на сутки с лишним беспосадочного полета. Его одноступенчатый сверхзвуковой вентилятор диаметром 2,5 метра дает 80% тяги на взлете. Двигатель D18T – новейшая разработка фирмы «Прогресс» под руководством Владимира Алексеевича Лотарева. Гондола двигателя почти целиком выполнена из неметаллов. Использование неметаллов композиционных материалов на полимерной основе стало настоящим прорывом к новейшим технологиям. Не имеющие по своим масштабам аналогов в мировой практике, применение композитов по весу составляет около 5,5 тонн. На основе стекла и углепластиков были изготовлены створки и грузолюков, обтекатели шасси и монорельсов-закрылков, залезы между крылом и фюзеляжем. В длительных рейсах на Руслане работают два экипажа. Свободные от вахты, может отдохнуть в двух каютах на три человека каждая. Для сопровождающих грузы лиц предусмотрен салон на 88 посадочных мест. Руслан – это надежность. Управлять такой мощью летчику помогает широкая компьютеризация систем самолета. На Руслане работает 34 ЭВМ. Они сведены в единый бортовой комплекс. ЭВМ проводит непрерывный ежесекундный контроль состояния механизмов и действий экипажа в полете, выдает результаты на дисплей. В управлении Руслан на редкость послушен. Принципиальное новшество здесь – электродистанционная система управления самолетом, с четырехкратным резервированием. Труслан оборудован высокопроходимым многостоечным шасси, что позволяет эксплуатировать его как на бетонированных, так и на грунтовых аэродромах. Впервые на самолетах такого класса традиционный центробежный регулятор торможения колес заменен электронной системой. Руслан, это любые расстояния. В мае 1987 года Руслан установил мировой рекорд на дальность полета без дозаправки. За 25 часов 30 минут он преодолел 20 151 километр по маршруту Москва, Астрахань, Ташкент, Петропавловск-Камчатский, Чукотка, вдоль Северного морского пути, Мурманск, Мариуполь, Москва. На международных авиасалонах и выставках в Лебурже и Ванкувере, в Сингапуре и Фарнборо, в далекой Австралии гвоздем демонстрационных программ стало участие Руслана зарубежные специалисты отмечали тщательную отработку внешних форм самолета, его высокое аэродинамическое качество. Авиационный ежегодник Джейнс писал, «Чистота линии Руслана – большое достижение авиастроения в СССР». Каждого, кто входит в грузовую кабину, поражают ее размеры. Руслан внутри кажется больше, чем снаружи. Длина 36,5 метров, ширина 6,5, высота около 4,5 метров. Всех, от журналистов до менеджеров и представителей торгово-промышленных фирм, интересовали транспортные возможности самолета. Полезный объем двухпалубного фюзеляжа, мощность установленных в грузовой кабине лебедок и двух мостовых кранов. Руслан ⁇ это любые грузы. В ходе испытаний Руслан выполнил уникальные транспортные операции. Из Владивостока в поселок Полярный, им были доставлены агрегаты 154-тонного карьерного самосвала американской фирмы «Юклид» для «Якут Алмаза». А из Чугуева в Ташкент рабочие колеса турбин в 80 тонн весом для мырской ГЭС. Грузы Руслана могут быть разными по весу, назначению и габаритам. Как, например, этот вертолет К-32, прибывший для участия в выставке. Большой интерес деловых кругов вызвала перевозка морских контейнеров по маршруту Москва-Владивосток. На погрузке и на разгрузке Руслан полностью автономен. Он оснащен двумя десятитонными мостовыми кранами и другими сервисными механизмами. Операцию по доставке срочного груза Руслан выполнил эффективно и в срок. Ведь он берет на борт сразу 10 контейнеров. Недаром за каких-нибудь два с половиной года Руслан собрал все мировые рекорды по грузоподъемности. Их у него 22. И самый феноменальный Руслан установил в июле 1985 года груз весом 171 тонну был поднят на высоту 10 750 метров. В дни трагедии Спитака и Кирвакана, болью отозвавшейся в сердцах советских людей, Украина одной из первых протянула руку помощи братской Армении. Экстренным рейсом Руслана в сложных условиях из Киева в Ереван был доставлен тяжелый кран весом 120 тонн для разборки завалов. А всего русланы выполнили 56 рейсов в Армению. Для Ан-124 нет недоступных точек на карте и нет непреодолимых пространств повсюду, на снежном аэродроме земли Франца Иосифа и в жарком Сиднее, над просторами южноамериканских прерий и в тропическом Сингапуре, Руслан чувствует себя как дома. Руслан – это гарантированный коммерческий успех.